Прохожу обучение на МТЛБ. Обучаем, изучаем ее, ездим, отрабатываем навыки вождения в сложных условиях, с препятствиями, змейки. Ну и, конечно, тренируемся, ломаем и пробуем чинить ее. У меня есть сертификат, я отучился на МТЛБ уже, и меня отправили сюда на до, до учения для того, чтобы я повысил свою квалификацию. Я многое понял, многое почувствовал машину, я с ней на «ты», я могу проехать везде, где угодно, включить любую передачу, хоть в буграх, хоть на бугор, вот, проехать по любой грязи. Вот. И если машина сломается, я легко могу устранить причины ее поломок. И проверят, сказал Юра. танчик. Раньше был командиром танка Т-64. Сейчас батальон 225 освоил машину Т-72. Машина дуже чудово, сильна, манерна. Я работаю инструктором украинско-белорусскому привозеннитуру. Я был инструктором мехводов уже при Советском Союзе. А когда началась война, пришлось более вникать, обучать МТЛБ, танк. И на данный момент сейчас учу молодежь. Вот мы всегда привыкли в армии, ну, наше руководство, что если ты та... тракторист, значит, ты легко поедешь на МТЛБ, на, на танки. Это совсем, совсем, не так. Трактор и эти машины, они абсолютно разные, абсолютно. И подход до них должен быть совсем по-другому. Надо изучать их. Чем больше ты их будешь изучать, тем легче тебе будет ней, на ней работать. Каждый день все новое и новое, что-то познаешь и для себя что-то новое. И, конечно, стараюсь все свои знания передать молодежи.